Всем не отписавшимся посвящается. Если кому интересна судьба этой сталинки, то очень медленно, но методично я продолжаю преображение. И знакомьтесь, это наш обновленный санузел. Дался он мне весьма непросто, хочу сказать. А выглядел он так. Итак, я приглашала рабочих, но плитку демонтировала сама. Побывала над крышей своего дома, чтобы понять, как обстоят дела с перекрытиями. Так как дом старый и нужен доступ к коммуникациям, сделали на заказ такой шкаф. Пришлось в шкафу делать дырочку под вентиляцию, кто, может, обратил внимание. И теперь у нас вот такой санузел. Заказала в Китае люстру и нацелилась мысленно на ванну. Так что преображения продолжаются. Если интересно, подписывайся.